Катание с горки – это весело. Снегокаты – прекрасная альтернатива санкам. Снегокаты оснащены лыжей и рулем, которые помогают вашему ребенку ехать туда, куда он пожелает, по самым замысловатым траекториям. Снегокаты Snowstorm Pro – премиальные снегокаты от российского производителя. Удобство и надежность снегокатов Snowstorm Pro определяется улучшенной прочной стальной рамой и лыжей из морозоустойчивого пластика с широким основанием и ножным торможением. Высокий спортивный руль и передний пружинный амортизатор с увеличенным ходом обеспечивают комфорт и маневренность, смягчение ударов и вибрации при спуске. Стильный дизайн корпуса, а также красочные принты на мягком эргономичном сиденье снегокатов Snowstorm Pro понравятся и мальчикам, и девочкам. Снегокат комплектуется буксировочным тросом, который сматывается автоматически. Идем кататься! Снегокаты Snowstorm Pro идеальны для активного, веселого и безопасного времяпрепровождения на открытом воздухе.